Все понижайки мира включай. Кто ты? Сегодняшняя поездка началась достаточно традиционно, все хорошо, мы поехали покататься на УАЗике с другом, ну, чисто так, знаешь, хорошая была погода, и думаю, почему бы пару часиков, троечку не потратить на то, чтобы покататься по лесу, по осеннему, ну, в общем, тем более середина октября, уже скоро выпадет снег, и, в общем-то, теплые деньки, это как бы редкость, вот, ну и надо было их максимально использовать, вот, то есть, поэтому была задача просто пару часов покататься. Поехали! Хорошо. Природа, речка, машина. Что еще надо для счастья? Ну, как вы понимаете, раз я сейчас сижу ночью около костра в лесу, а вокруг лес, если что, там вот шумит река, и вон там, собственно говоря, стоит разломанный УАЗик. Ну, как разломанный, вырвал рулевую тягу вот во время преодоления брода, и теперь я вот сижу здесь. Очень аккуратно, медленно, Рома. Буксует здесь. Супер аккуратно. Ой, бляха-муха. Все понижайки мира включай. Да, Рома, да, я тебе просто... Тут смотри, это гнилушки, блин. Это просто гнилушки, которые... Лебедиться надо. А у тебя лебедиться назад есть возможность? Лебедиться, блин. Ром, мне кажется, тот момент, когда нужно проехать и возвращаться назад, потому что по темноте вот это вот проехать будет очень сложно. А я пошел. Как я люблю. Темнеет, холодает. Мы все умрем! Пес, пес. Помоги нам вытащить машину, пес. Вот ту. Немножко подзастряли. Чутка. Кто ты?
Да в лебедке трусик выкрутился, если ты не знаешь. А, это то сейчас найдем что-нибудь. Просто если мы выйдем, у нас Не, а есть вот не, шанс всех вытянуть. Так, давай тогда тебя спасать, а потом будем всех спасать. Ну да, я еще пострахую. Это. Расскажи в двух словах. Мы умрем. Но мало того, что мы уже нашли болтик, нужный нам посреди леса, это уже как бы чудо-чудо. Да, то есть Потому там... что все хотят выехать, а выехать мы можем только с помощью вот этой машины. А По этому стоять мосту, который мы перекрыли. Да, как бы всех будем протаскивать вот здесь, но там никто не проедет без этой машины, а она немножко в беде. Сейчас покажу. Да. Сейчас мы натянули лебедку. Вот так вот, все. Вроде бы должна держать. Лучше это снимать, да, как говорится, чтобы было контент. Просто, если честно, здесь реально страхово, потому что все колеса пытаются уже свинтить отсюда. За счет лебедки, да, не будем? Вот колеса уже там как бы слегка провалились. Рома, если что, открой дверь, пожалуйста. В бревно колесо уперлось. Есть блокировка? Задний. Нет. Спереди Передний нету. вариантов. Стоп. Ром, потяни лебедку. В общем, самое страшное позади. Несмотря ни на что, мы отремонтировали лебедку в полевых условиях. Как всегда, вдруг откуда ни возьмись, появились люди, помогли нам, принесли болтик, который отремонтировал нам лебедку. С помощью лебедки и, естественно, моего везения нереального мы выехали. Но это все фигня, мы выехали в одну сторону, а ехать нам надо в противоположную. Так что сейчас задача развернуться и как-то вернуться. Причем теперь мы не одни, у нас еще есть ребята, которым надо тоже помочь. Нас, конечно, развандалим по жесткой. Там большой эквилибриум, поэтому мне там не так страшно, как... Как здесь. Там в грязи мы встанем, не, по дну мы проедем 100%, без проблем. А в грязи, если встанем, там кучу деревьев То есть по дну вылезем. там не без приключений, да? То есть неинтересно уже, да? Нет, хотя здесь тоже без проблем проехать можно. Все, вот прямо сейчас, да, вот только это переставить. Нормально, нормально, вот, почти прям. Давай. Рома, я слышу последнюю электричку. Это был наш последний шанс уехать отсюда. А я вот думаю, мост или сначала грязь, и потом брод. Черт его знает. Не, мост безопаснее, но тут интереснее, поэтому едем здесь. Ёшки-матрешки. Ну что, очередной брод, очередной УАЗик проехал по колее, по которой проехал, судя по всему, Ступа, то есть там вью, который 6×6. Мы тоже проехали. Я удивлен, даже ни разу не буксанули. Блин, УАЗик могет, красавчик, брод преодолел. Ох, вообще. Довольно пыхтит. Довольно парит. Хапнул водички. Не, УАЗик прям я тебя завожал. В очередной раз. Очередной раз завожал, да, прям. Холодает, но мы все равно двигаемся, на этот раз уже домой. У нас впереди всего лишь один брод, через который надо перетащить одну машину. И все. И мы, по сути, на асфальте, там скучно, неинтересно, обыденно, короче. Вот. Ну, я сюда обязательно вернусь. Я все-таки не дошел до точки назначения. Тут реально интересно, и поэтому может быть даже завтра я тут еще
по миссию грязюку. По идее, все равно надо 3 камеры, чтобы нормально снимать. По идее, Ром, нужен оператор. Да понятно, что есть нужен оператор, но где я его возьму, когда это... А? Придется доставить на обратном пути в любом случае. Мои мокрые ноги! Плохо. Я должен был снимать. Рулевая? УАЗ! Не-не-не-не-не! Межколесная на месте оторвала рулевую! Ну вот, уже почти закипел чайничек, так что скоро я буду пить чай. Вот. На самом деле очень удачно, что я чисто случайно закинул с собой рюкзак, в котором были и зажигалки, и котелки, и палатка, и спальник. Абсолютно не планировал никакой ночевки, но тем не менее это очень и очень мне сегодня пригодилось. Так как машина у меня без крыши, ночевать в машине как бы, ну, равносильно ночевке на улице, то, в общем-то, как-то, то есть, как всегда, все в моей жизни совпало просто как-то прям нереально круто. Ремонтироваться я буду решил завтра, ну, потому что завтра будет светло, хорошо, спокойненько, не торопясь, я все сделаю. Хотя, чисто теоретически, на самом-то деле, уж если по-честному, я бы мог все это сделать еще, ну, в общем-то, и сегодня. Но тогда бы не было этого костра, не было бы этой поставленной палатки. Доброе утро! Она действительно на самом деле добрая, несмотря на то, что как бы я, собственно, можно сказать, не по своей воле оказался здесь. Но, пожалуй, это лучшее утро за последние, там, по крайней мере, пару недель. На самом деле мне очень повезло, сегодня не так холодно, то есть даже не минусовая температура, лужи не замерзли. Вот. Я сегодня всю ночь, в общем-то, поддерживал костер, потому что в лесу все очень сырое. Вот. И первый костер развести был сложноватый, поэтому если бы этот костер потух, ну, полностью, то, ну, в общем, у меня могли быть проблемы, я мог быть замерзнут. То есть, если было бы действительно минус, если бы потух костер, то было бы неприятно. Все-таки я одет не по-зимнему ночью. Сейчас быстренько кипятим чаечек, все, и займемся машиной. Все-таки отремонтировать ее, я думаю, все-таки стоит.
Я давайте расскажу свой быт. Я не взял коврик, и поэтому пришлось немножко разобрать УАЗик, снять с него вот сиденья задние, ну не задние, вот эти подушки задних сидений, и, собственно говоря, на них я очень комфортненько, мягонько поспал. Ну, а, собственно говоря, сам бардак, который здесь находится, ну, я думаю, тут спальники, рюкзаки, но вот даже стадикам имеет место быть, это, как бы, я думаю, не так интересно. В общем, пойдемте дальше. Что же у нас есть? Вот это вот бревно, эти бревна я таскал сегодня всю ночь, поддерживал костер. Ну, а, собственно говоря, вот виновник моего приключения, инициатор, за что на самом деле я ему благодарен, как бы это ни звучало. В общем, задача какая? Отремонтировать машину, потом форсировать вот этот вот брод и потихоньку двигаем домой. В общем, машину я сделал, то есть я хочу есть. При условии, что у меня консервного ножа, да и обычного ножа у меня к своему стыду тоже нету. Вот если я смогу открыть ее и приготовить себе макароны с тушенкой, значит я пойду дальше. Если не смогу открыть, ну значит все, пора домой покушать уже в цивилизации. Так что квест: открой банку тушенки. Та-да-дам, та-дам!